Поехали. Поехали. О. Что, хобби? Или, как жена говорит, деньги на ветер. Начнем с мелкашки. Это Рюгер Марк 3 называется. Пистолет малого моего, но все равно замечательная вещь. Сделаю по выстрелу с каждого. По 2 получится. Следующий потяжелее артиллерия. Не, давай со всемирно известного. Следующий будет всемирно известный ТТ 7,62. Поинтереснее уже. Следующая артиллерия чуть потяжелее. Глок. Но это специальный глок с радиатором, не такой, как у ментов, чуть подлиннее. Да, 9-й калибр. Уже поинтересней. Следующий будет еще потяжелее. Пистолет называется Зигзаур. Это копия Кольта 1911. Калибр еще посерьезней. 45. О, прям в ту же самую дырку. Смотри. Там, где эта тэшка. Дальше, не знаю. Наверное, этот красавец, естественно. Это уже, вы же понимаете, это гаубица. 467 Магнум. Один выстрел. Ого, я уж боюсь даже. О. Так. Ну и последний. 50-й калибр. Всем известный Desert Eagle. Тоже дура. Страшная. Вот и все. Всем привет.